Всем привет! Снова Славута, инжектор 1.3. Приехал с моря, решил в багажнике навести порядок, поубирал песок. Съездил, все нормально. Правда, мне вот доставал все время какой-то скрип странный был. Как только на заднее сиденье садятся пассажиры, еду, скрип невозможно, все грешил на пружины, что они скрипят. А тут вот начал порядок наводить. Взялся за сиденье. Вот этот скрип не достал уже. Все не мог поднять. А тут вот начал уборку делать. Свист, скрип. Вот сейчас попробую его удалить. Ну вот, вроде бы не скрипит. Это меня уже радует. Я сейчас вам покажу, как я устранил этот скрип. Вот разложил сиденье. Вот эти два болта с этой стороны и два с этой. Расслабил их. Здесь на шарнире спинка кресла находится. Расслабил. Потом на место поставил кресло. Установил его так. Затянул эти болты. Ну и взял вот такие резинки. Уплотнитель дверей. Поставил, где защелка с одной стороны. Ну и с другой стороны так. Вот так вот поставил. Защелкнул. И оно стало на свое место. И кресло не пищит. Вот и вся проблема. Ну, может, у кого-то такая же причина. Как-то я один раз подвозил двух спецов. Они сидели на заднем сиденье. Только у меня как запищало, заскрипело. В один голос начали говорить, что эти уже задняя подвеска, пружины. Ну, я промолчал, думаю, спецы есть спецы. Думаю, надо будет посмотреть. Ну все. Вот такой был обзор. Всем пока.